Всем привет! Значит, такая проблема. Скрипят все ручки. Неприятно. И уже как бы немножко надоело это. Сейчас покажу еще ручку. Так, это тоже. Так, что я сделал? Просто снял ручку. И с внутренней стороны, где шестигранник, есть такое технологическое отверстие. Вот. 2 капли машин. Сначала одну каплю разработал, потом вторую, и все. Теперь она работает отлично. Сейчас все смажу. Покажу на дверях. Все сделал. Нету скрипа. Все. Работает отлично.